Всем привет, с вами гараж Бешеной Копейки. Сегодня следующий день, да, то есть утро наших проб нового двигателя 1,8 литра. Ну, вчера он у нас не пошел нормально, этот двигатель. Ну, были сомнения такие, что где-то будет такой, да, какой-то косяк непонятный. В чем причина? Вроде и коленвал проточенный, и вкладыши все новые. Какие у меня мнения? Мнение, что может выдавило все-таки масляную заглушку. Хотя я их перекернил все. Вот. Ну, это такое дело. Мы сейчас перед тем, как загнать на яму с дочкой. Будешь помогать папе? Да. С дочей моей Женечкой. Попробуем вот таким вот приборчиком. Перепроверим компрессию. Просто так, ради интереса, сейчас выкрутим все свечи. Проверим компрессию на холодную. Вот. И дальше загоним на яму. И будем снимать поддон и смотреть шатунные вкладыши. Почему все-таки он там стучит? Ну, есть там предположение, что один чуть-чуть шатун не очень. Так как он один был в весе как-то... Ну, очень легкий, пришлось все подгонять по весу. Но это так вот. Ну, короче, что говорить, вскрытие покажет. Ну все, давайте. Ждите продолжения. Так, мы все приготовили, дочь готова. Папа готов. Так, погнали. Давай, крути. Хватит. Компрессия 12,5. Первый цилиндр есть. Так, сейчас перекрутим остальные, попробуем. Педаль газа нажми и пробуем. Хватит. Так, надо подзарядить аккумулятор. Что-то он вообще еле крутит после вчерашних наших запусков. Так, попытка номер... Короче, 3. Так, на 10 накачала. Стравили. Педаль пол нажмил. До упора нажала. Так, пробуй. 12 есть. Второй 12 у нас. Сейчас следующий пробуем. Так, пробуем номер 3. Давай, пробуй. Хватит. Тоже 12 есть. Давай, педаль пола газа нажми и крути. Все, хорош. Ну вот, как видите, всех ровно по 12. То есть поршневая все тут держит нормально. 12, там 12,5 в одном. Ну это такое. Еще притрется, обкатается. Так, надо разобраться только с коленвалом, что там стучит у нас. Все, давайте. Продолжение, как говорится, следует. Так, был снят поддон, слито масло. Визуально я не вижу вообще никаких тут косяков. Все на месте. Все прикручено. Подергала все шейки шатунов. Ничего не болтается, не стучит вроде такое вот. Сейчас каждую шейку пораскручиваю. И посмотрим на состояние вкладышей. Странно вообще. И на каналы глянем еще. Может какой-то канал что-то чем-то забился. Хотя все выдувал. Все чистим. Странная ситуация. Ну, сейчас посмотрим. Сейчас раскрутим второй, третий. Потом провернем коленвал. И посмотрим первый, четвертый. Так вот.
Так, я уже раскрутил 4-й. Видно по вкладышам. Нормально. Все работало. Сейчас увидите шейки коленвалов. Так вот. Свет падает. Во. Идеально гладенько все. Красиво. Но что-то, бля, какой-то прикол и все-таки есть. Стружки нигде нету, ничего нету. Для меня загадка, что за звук и что он так стучит мотор. Вообще не пойму, откуда этот стук такой берется. Вроде ничего не достает, не касается. Ладно, не знаю, где лазить, где что искать. Попробуем единственное все собрать и чуть-чуть распредвал поиграться, поздвигать. Короче, вот такая вот, пацаны, фигня. Я уже разобрал бошку. И как на удивление, я тут вообще ничего не увидел. Старые знакомые. Привет. Подскажи, что может стучать. Я, кстати, думал. У тебя поршень, шатун нигде, ни обо что не Ну так посмотри. Не. Ну я... Даже недоход есть малейший. Вот, ногтем можешь почувствовать. И прокладка больше поршня. Не как до башки видно вот. Не, ну... 15 минут работы, поршня вообще, ни нагарчика, ни вообще ничего. Согласен. Идеал. И? Ну, я уже и поддон снимал. И? Все, конфетка. Значит, надо идти за этим фонендоскопом. Собирать, заводить и слушать. Я тут и еще заводил, газовал. Звук такой, будто роторный или дизельный двигатель. И компрессию проверил, везде ровно по 12. А ну покажи. О. Короче, не знаю, я сейчас опять бошку соберу, кину, блядь, и я уже не знаю, что с ним делать. Что с ним вообще делать. Ну, я бы, наверное, так делал. У тебя крутящий на 16 есть? Конечно, есть. У меня много чего есть. А у меня нет. Ой, короче, внимательно я выслушаю там все, что вы напишите, и бред, и может и нормальные комментарии. Критику, короче. Да, послушаю я насчет этого двигателя, сваренных шатунов. Так, насчет шатунов предупреждаю сразу, я их все, блядь, в один вес уравновесил, блядь. Там скажете, блядь, ты их, блядь, как попало засунул. Они все ровные, как видите, поршня, блядь, в струночку стоят. Я свидетель. Вот. Но в чем прикол, блядь, обороты набирал, блядь, я только газанул, он прям, блядь, отзывчивый мотор. Облегченное все, конечно. Отзываться будет. Ну да, тут поршня вот такие вот, блядь. Ну, конечно, отзываться. Я теперь уже все-таки думаю, это не та же фигня, как с хондовским двигателем. На зуб перекинули ремень, и мотор идеально стал работать. Может, тут наполнение что-то как-то на него действует, или как-то не так. Короче, буду пробовать. Сейчас бошку буду назад кидать и выставлю чуть-чуть в запоздание. А потом в опережение. А что, черт не шутит. Могу принести вакууметр. Можем померить наполнение на каждом цилиндре. Это свечку надо вынимать, да, или как? Ну да. Ну, компрессометр только с отрицательным давлением. Наполнение, заряд. Ну, ясно. Ну, Принести? так головы еще нет. Не, но я имею в виду после сборки. Ну, понятно. Кстати, принес то, что ты просил. Информацию, да? Ну, то, что ты просил. Да, Ну, и да, все-таки существует. А ну, инверсный. покажи. А ну. М, Это на Волга, да? А что за Волга? Какая модель? Дизель. Это дизельная Волга с На мозгах, Ну, которые, да? наверное, не Волга, наверное, Газель.
Ну, Ну, по сути, да. вот так вот будет картинка. Децимальный его 47, 38, 29. А какой там что пишут, надув максималку? 1,5 бара. Тоже 1,5. Вот с форума какой-то человек смотрел, ну, то есть тестировал его. Вот он пишет, вот что получилось. Килопаскали с диапазона вакууметра и, диагнозы. Вакууметра, вольты с мультиметра. 25 диагноз. Ну, то есть, чтобы вы поняли, это на турбо можно. И кто турбомотор собирает, с Волги датчик абсолютного давления поставить на Жигули. Это, в принципе, на любую машину. Инжекторную. Ну, конечно, инжекторную. Речь идет И те мозги, которые шьются. Вот так вот. Ну, короче, пацаны, серия будет вот такая. Короче, причину я не нашел, что могло стучать и стучал. Кстати, помпу я отсоединял, заводил. Да, тут есть вот люфт, но она не это. Но она не стучала. Ремень я скинул. Я выехал с гаража, заехал, стук все равно был. Ни генератор, ни помпа. Вот так. Мне, честно, уже такое вот желание вытянуть этот двигатель, потом его, вставить в какую-то коробку голую, завести вообще без ничего. на степеле. На таком. Ну, у Вити есть, да, стенд такой. Ну, степ. Ну, Там да. подключить радиатор можно, чтобы какое-то охлаждение, и погасать его тут. Ну, я там разобрался со своим движком. У меня, оказывается, замки провернулись на шатуне. И вкладыши вращались вокруг коленвала, и вкладыши вращались вокруг шатуна. Шатун даже не посинел, ничего. Вот бывает и такое. Сейчас я найду эти вкладыши. Вкладыши вращались. Провернулись вкладыши. Вот они. Смотрите. Провернули вкладыши? Да, как можно увидеть, замка тут нету. Переворачиваем. Замка тут нету. Их так уравняло. И они вращались. В чем прикол, вращались и в шатуне, и в коленвале. И я так почти что месяц ездил. Ну, звук такой был вот примерно какой уже в конце какой-то машины, даже тише. Ну, то есть к моей же копейке, только Ну да, на другом двигателе. на другом двигателе, да. И я, главное, полез, проверил это. Вкладыши нормально, коленвал гладенький, каналы все четко. То есть я вот сюда покупал ремонтные поршня. Надо сюда колечки. Ну и другой коленвал кинуть. Или тот проверить, может есть куда его шлифануть. Вот так вот. Это по мелочи всякой. А гильзы идеальные тут вообще. Ни задиров, ни царапин. Ну, откуда они тут возьмутся, я мотор ни разу не перегревал этот. Тут даже прокладка вообще не приклеилась. Она голову снял, вместе с ГБЦ снялась. Я потом с головы взял ее вот так вот чуть-чуть лезвием подколупнул, и она отклеилась. Ну так вот. Ладно, пацаны, на этом серия будет закончена. Не знаю, что делать с этим 1,8 литра. Или его скрутить и попробовать на трассу выехать. И, блядь, чтоб шатун как шадарахнул там. И насквозь блок пробило. Ну все, ладно. Продолжение следует.